Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже. Причастники выслужим благодарственные молитвы по святому причащению. Поближе, подойдите к Тесу, кто причащал. И даровал нам страшный сей же отрыв, считаем своего благодеяния священников. Исцеление души же и тела, вас как воздание всякого сопротивного, просвещение лучше в сердце моего, мир душевных моих сил, веру не постыдну, любовь и лицемерного исполнения премудрости, соблюдение заповедей Твоих, приложение Божественное Твоей благодати, Твоего царства присвоение, да во святыне Твоей теме сохраняем. Твою благодать поминаю всегда и никто на себе живу, а Тебе нашему Владыце и Благодетелю, и так и всего жития исчезла, надежде живота вечного, Христ насущный достигну покой, и держи празднующий глаз на Христа, и бесконечно стадо зрящих Твоего лица добро вечерную, ибо и все истинные желания, и вечерная, и все любящих тех, и все Бога на, и Тебя полиция Твоего веки, Владыка Христе Божий, Царю веков, и Садитель всех. Благодарю Тебя всех, где же вместе ходом благих, в очищении причистых и животворящих Христа. Молю бы Тебя, благо, и человека, лучше сотворение покровом Твоим, и сене крыльев Твоей, дарую чистую совесть, даже до последнего моего издыхания, до что могу причать и святых людей. Восставление грехов и увеличенное жизнь, и себе животных, и сочин святыни, богатых благих, и Тебе славу высылаю, с Отцом и Святым Духом, и Пресной Владыки веков, аминь. Давай пищу мне, плоть твою, волю, огонь, сея поля недостойные, да не полиши меня, садитель мой. Паче же пройди, волну моя, во вся состава, во утробу сердце. Попали те мне всех моих прегрешений, душу очисти, святи помышления, составы твердись, косми в купе. Чувство святи, простой пятерица, сегодня пригласи к раху твоему, присно покрыть, соблюди же и сохрани мне всякого делу слова. Души кледного, очисти, омой, укроти мя, удобри, разуми и просвети мя. Покажи мя Твое исцеление единого Духа и никто на исцеление греха. Да я-то Твоего дому, входом причащения, я как на мне вижу всяк злодей, всяко страть. Молитвенники Тебе приношу все святые, чьи начали же бесплодные. Притечу Твоего премудрые апостолы, сим же Твоей бесплодной чистой матери, же молю благую дробь не прими Христе мой. И Сыном Света садила Твоего служителя, Ты бы и вся священие, единый наших блажей Духа и Светлости, Тебе любоподобное, то Богу и Владыца славу все высылаем на всякий день. Тело Твое святое, Господи Иисусе Христе Божий наш, да будет мне живот вечный, Бог, вечестное восставление веки, воззвание Твоей имени полностью моей, Христу меня до последнего языка, не судим и принадлежит причистых тайн священия, во исцелении души же и тела. И подать мне все за покаяние, исповедание, вы любите, славите Тебя. Воссядни живота моего, яко благословенный, предоставленный человеке. Аминь. Ныне отпущаешь раба Твоего, Владыка, по глаголу Твоему с миром, яко видя с того, чем и спасение Твое, ежеси уготовил пред лицем всех людей, светлого откровения, языков и славу людей Твоих Израиля. Святые Божии, святые крепкие, святые бессмертные, помилуй нас. Святые Божии, святые крепкие, святые бессмертные, помилуй нас. Святые Божии, святые крепкие, святые бессмертные, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше, святые посвяти, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, имени и присно во веки веков. Аминь. Отче наш, ежеси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое. Да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный, дашь нам днесь, и остави нам долги наши, кажи мы оставляем должникам наши. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое Царствие, Сын и Слава, во веки веков. Аминь. Господи, якобы света, как дьявол, сиявший благодать вселенную, просвети, не сребрали для мира и сокровища Христа. Высоту нам смиренно мудре показал, но по имени слависти наказываю, очи я не закалу тебе. Молитво Христа Бога, спасти святуша нашу. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От небес приялости божественной благодати, твоим уставим все очи, что поклоняйтесь от Твоего единому Богу. Я
Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую, первенославнейшую, без сравнения, без исцеления Бога.